Мультстудия «Веселая радуга» представляет. Тили-тили-тили-бом, был у кошки новый дом. Ставинки резные, окна расписные, а кругом широкий двор, с четырех сторон забор. Про богатый кошкин дом мы и сказку поведем. Какой позор! Была сама котенком я когда-то. А соседние дома не лазили котята. Ни с чем ушли котята, бедные ребята. Богатой кошке гость пришел, известный в городе козел, с женой седой и строгой, козой длиннорогой. Петух явился боевой, за ним пришла наседка, и в мягкой шали пуховой пришла свинья-соседка. Добро пожаловать, друзья! Я вам сердечно рада! Сейчас пришли мы впятером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт. Почетная хозяйка, ты спой нам и сыграй-ка. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Уже темно, пора нам в путь. Хозяйке надо отдохнуть. Прощайте, до свидания. Спасибо за компанию. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседи до ворот. Всего одно мгновенье, и легкий огонек цветные занавески окутал и поджег. С треском, щелканьем и громом стал огонь над новым домом. Мчит пожарная бригада, им проехать к дому надо. У ворот машины в ряд не проедет их отряд. Нас спасет и запретение наше новое уменье. Магнит машины уберет, от пожара дом спасет. Тили-тили-тили-бом, тушим-тушим кошкин дом.